Здравствуйте, дорогие друзья. Упустил я один моментик такой. Хочу рассказать про воду. Ту, которую я лью в аппарат, которая испаряется, и которое испарение, увлажнение. Я дышу. Так вот, брал я воду, пробовал я воду всякую. Все, что продается, естественно, не минеральную. Вся, что не газирована, то есть вода, всю минеральную воду я пробовал у нас в магазинах, даже один раз получилось, по незнанию взяли, она вроде так, ничего была, там 264 рубля, полторашка, но это уже, как мы потом выяснили, все, просто я не думал, что полторашка может так стоить, я не знаю, там, с Венеры завозят или откуда эту воду, но не суть. В общем, вроде берешь нормально, пьешь нормально, и детскую Johnson's Baby эти все брал. А когда нагревается, начинаются какие-то проблемы с ней. И дело в том, что это не обязательно одна и та же вода. То есть сейчас я взял одну воду какую-то, минеральную, для чего беру, потому что, чтобы аппарат накипи не было. Чтобы не накипал, потом там не вытравливать это все. Все-таки это дыхание, это ваши легкие, это здоровье, это носоглотка и так далее. И когда, в общем, скажу так, я брал сначала там 5-литровыми, да, удобно доливаешь, я там через день доливаю, по 100 грамм воды примерно уходит. Так вот, хочу сказать так, 5 взял, налил, начинаешь засыпать, там какое-то время бывает лежишь, обычно 3 минуты, да какой 3 минуты, и то и раньше, и вырубаешься, в маске махом засыпаешь. И потом уже, когда начал привыкать, более-менее засыпаешь, я стал чувствовать привкус вот этот. Бывает, господи, что они туда делают, что за химию, я не знаю, чем. Но воняет так, что просто снимаешь, идешь, это все моешь, все. Потому я беру сейчас полторашками. Неудобно, конечно, это все муторно. Бывает, что заканчивается, ты там забыл. И воду кипячу. Вот по поводу кипячения, конечно, это каждый индивидуально, я так понимаю, это по организму. Я уже проспал в данный момент 2570 часов, то есть знаю, о чем говорю. Я вам скажу так, что вода бывает и не мокрая. Наливаешь воду, она минеральная, не газированная, а просыпаешься от сухости. Пробуешь аппарат, горяченькая, то есть аппарат работает. А в носоглотке так сухо, что сказать ничего не можешь, язык к небу прилипает. И все, нос вот это все сухое, просто жесть. Так что вода в воде рознь, это я называю мертвой водой, сразу ее отставляем там. Хотя пьешь нормально, без всяких привкусов, без всего, и не воняет, но она просто не мокрая. Вот так вот. Все, так что советую 5 сразу не брать. Я пробовал кипятить. Кипяченая вода, не знаю, она с каким-то запахом таким не очень. Подбираю. Я, конечно, нашел себе уже воду, уже какую все уже к ней применился. Все. Но вот есть такая проблема по воде, то, что надо подбирать. Не спешите брать там ее бутылями, потому что сегодня взял, и у меня много, десятки раз было, что я там беру, один вид вот такой, взял, наливаю, вот эту полторашку нормально дышу. Еду потом, там, мне ее хватает там на 2 недели, через там пару недель еду, беру, наливаю, а у меня вонь какая-то стоит. Я не знаю, я не делаю антирекламы или что, я говорю по факту то, что у меня в аппарате. Кто не верит, возьмите да подышите, если воняет, Все. То есть вот такие вот дела по воде. Хочу еще ответить на вопрос. Я так что-то увидел, да, прочитал комментарий, и потом я его не нашел. Я так и не понял, через телефон смотрел, в компьютере что-то я не нахожу, но не суть. По поводу того, что лишний вес бросать надо, я с вами полностью согласен.
что надо... Сейчас весна, сейчас двигаемся, кто тепличник, тот поймет, что тут движений гораздо больше, чем в спортзале, и нагрузки разные, и, как говорится, на все части тела. Понятно, что это не система, но тоже довольно-таки интенсивно, тем более время уже подходит к высадке буквально, тут еще, грубо говоря, чуть больше месяца, и надо будет высаживаться. Потому сейчас торопимся, двигаемся. Ну, по поводу, там писали, плавания. Да, хотел бы иметь бассейн и плавать, или хотя бы речку хорошую, чтобы можно было побежать и, как говорится, пойти искупаться. Ну, увы. Речка есть, ну, речушка, скажем так, ручеечек. Так что такие дела по поводу этого. А движение, да, легкая зарядка, сильно-то не получается ее делать, дыхалка так не позволяет, мышцы и само тело. А так, да, сейчас двигаешься, все, конечно, идет улучшение и все. Так что такие вот дела. В принципе, все, что хотел сказать по воде, сказал. Ну, что-то еще добавление, вспомню, буду говорить. В принципе, говорить-то уже больше не о чем. Ну, кому интересно, кому тот смотрит. В общем, так. Ну, до свидания, не болейте, всем мира. До свидания.